Добрый день, дорогие друзья. Я Сергей Костерин. Приветствую вас на своем канале. И записываю ролик о сотворении этой Вселенной и о сотворении нашей планеты Земля. Вы уже знаете, я уже в предыдущем ролике сообщал, что она имеет, наша Земля, свое предназначение. Она предназначена для восставших ангелов. Значит, одно из требований ангелов это было отделение. Но знаете, в то время не было плотного мира, как вот мы сейчас живем. Мы же живем с вами физический мир, мы его называем, или плотный мир. Но в то время был только один тонкий мир. Это тоже материальный, только из очень, скажем, тонкой материи. Да? Так вот, там законы другие работают. Там перемещаются, скажем, ангелы со скоростью мысли во все уголки Вселенной. И, конечно, отделить и найти отдельную вотчину для восставших ангелов было невозможно. Поэтому премудрый Бог принял решение создать совершенно другой мир. Этот плотный мир, в котором мы живем сейчас, в принципе, он изготовлен из той же материи, из тонкого мира, скажем, да, только как бы, вот представьте себе, что, например, если вы разложите шерсть, да, представьте, что шерсть это тонкий мир, да. А если из этой шерсти сделать, значит, ниточки и сплести из них, предположим, там, сеточку, да, то это как бы сделано из того же материала, только уже в виде, скажем, уже сеточки, например, да. Так вот, в какой-то мере этот мир, он не столько уплотнен, сколько как бы получилось, что мы все, вот мы лично с собой представляем как бы ячейки, да, мы стали как бы вот так устроены. И это сейчас вот на самом деле два мира находятся вместе, один в одном. И получилось, что тонкий план и плотный мир, он просто взаимопроникает друг сквозь друга. Возьмите, предположим, вот сито, да, и поместите его в воду, да, и двигайте. И сито в воде совершенно свободно движется, и вода совершенно свободно проходит сквозь сито. То есть получается, что тонкий мир сейчас сквозь нас, вот мы сито, а тонкий мир это вода, да. И вот тот тонкий мир сейчас очень свободно проходит сквозь нас. То есть мы проходим сквозь ангелов, мы проходим сквозь все, как устроен тонкий мир, они проходят сквозь нас. Вот так устроен этот плотный мир. Значит, была создана вся Вселенная. Значит, чтобы не было сомнений в том, что все по-настоящему. И была сотворена Земля. В небо, значит, был повешен вот этот наш термоядерный любимый котел, называемый Солнцем. Значит, Луну нам повесили. Значит, Землю нам заселили. Значит, были созданы животные, значит, растения выросли. Ну и вот в конечном счете был изготовлен очень сложный такой механизм. Это человек. Вот. Но понимаете, это очень уникальное устройство. Я много об этом молился, запрашивал Бога. И я говорю, Господь, как же ты сумел ангела удержать вот в этой вот неживой материи? То есть вот фактически тело-то наше состоит из неживых, или физическое тело, да, а внутри находится фактически живой ангел, который дает жизнь этому телу. Но вот премудрость Божия сделала так, что вот это тело удерживает, значит, вот, скажем, вот, ангела. Это очень удивительно, конечно. Я Бога очень много по этому вопросу спрашивал, задавал. Друзья, значит, в момент рождения ребенка в этого ребенка помещается ангел. Восставший, скажем, ангел. Там. В очень редких случаях бывает помещается и не восставший.
Ну, это я уже говорил. Ну, если Бог значит, отправляет там пророков или еще кого-то своих, да, или как в Библии сказано, да, то есть Каин был от дьявола, например, да, а Авель был от Бога, да. Ну вот как раз пример, да, вот Каин был взят из восставших ангелов, а Авель был из Божьих, да. Ну, сам Господь наш Иисус Христос также вот вошел в это тело. Я иногда говорю: Господи, ну вот это вот на мое тело, это тюрьма по-божески, скажем, да, то технологии Бога на таком уровне, что он нам вот, создал такую тюрьму, потому что мы не можем покинуть по своей воле это тело. Только в момент смерти уже произойдет отделение, и опять стану тем, кем я и был, выйду, да. Но, наверное, у всех сразу задаться вопрос, а почему ничего не помним, да? Сразу же. Вот я говорю о восставших ангелах, ну, восставшие ангелы, там все такое. А почему же никто ничего не помнит? Так вот здесь я как раз в следующем ролике очень подробно буду рассказывать, потому что момент очень интересный. Это один из самых сложных моментов, но дело в том, что в момент рождения совершаются три интересных вещи. Первое я уже сказал. Мы не можем покинуть это тело по своей воле. Это раз. Второе, происходит полная блокада памяти. То есть у нас память просто забирается. Ну и третье, наши глаза, вот эти вот физически, они устроены так, что мы не видим тонкий мир. Хотя мы ангелы, как мы все время его видели бы. Но вот эти глаза, они настроены так, что мы не видим и больше не видим ни ангелов, никого. Мы видим только физические вот, объекты. Вот это случается как раз в момент, когда мы входим в тело человека. Значит, я просто в конце скажу, что вот таким образом Бог отделил восставших, то есть фактически он как бы исполнил, да, вы хотите отделение, вот вам отделение, пожалуйста, я от вас отделил, и теперь вот вам отдельная вселенная. И мы сейчас вот смотрим, куда бы мы ни смотрели, там свои телескопы настраиваем, а никого нет. Мы одиноки в этой вселенной. Хотя на самом деле этот мир очень-очень плотно заселен. Ну, я не имею не физически, а тот тонкий план, но очень плотно заселен. Я сейчас с вами тут разговариваю. На самом деле вокруг стоят десятки ангелов, да, рядом со мной, но их никто не видит, потому что Бог выполнил волю восставших, пожалуйста. Вы хотели отделения? Ну вот, мы и отделены, получили полную свободу. Итак, в следующем ролике затронем очень интересный момент. Это блокировка памяти. Это один из самых сложных моментов, по которому поводу я больше всего спорил с Богом.